1, 0, ignition. Машинку веселую. Наш гараж 83. После веселого перегона в итоге пониже сделай, чтобы торец поршня было видно. Так, ага, все видно. Дизель Cummins 2.8. Стилечек клапанов. Да, клапана. Хорошие следы тут оставляли. Но благо недолго. Потому что они просто не смогли на этом моторе ехать. Да. Посмотрим. Придется рассухаривать полностью первый цилиндр. Эти мелочи. Следы. Агар жесткий. Ну? Кстати, что он поездил на воде. Или что? Прокладка сгорела. Прокладка. Да? Сгорела, заржавела. Заржавела прокладка, да. И прокладка, и сам блок. Ну, как бы не сильно страшно, да? Ну, тогда тут оно очень хорошо заметно.